Здравствуйте, уважаемые зрители! Обратился владелец автомобиля Нива ВАЗ-21 213 или 214 уже. Такой вот ключ у владельца. И также на автомобиле установлена простая сигнализация для открывания и закрывания дверей. Сигнализация без динамического кода, то есть неизменяемого. Поэтому попытаемся скопировать этот пульт дистанционного управления. И вместо такого ключика и вот такого брелка сделаем один выкидной ключ. На выбор у нас был вот такой ключ в стиле Volkswagen и вот такой ключ в стиле Citroën. Ну, выбрали вот такой вариант. Ну вот и закончили изготовление ключа. Нарезали лезвие, привязали плату нашего ключа к китайской сигнализации, центральному замку. Сейчас. То есть все работает. Ну, так как автомобиль не оснащен билайзером, то безусловно здесь он не заложен. Небольшой постскриптум. Объединить выкидной ключ сигнализации или штатной сигнализации от автомобиля Гранта, Приора не получится. Это только вот возможно склонировать или скопировать недорогие сигнализации, у которых не динамический код. Так что, если у вас стоит недорогая сигнализация, которая используется в качестве центрального замка, и у вас есть желание объединить ее в выкидной ключ, обращайтесь, будем рады помочь. Всем спасибо.